Gulschu. Homi beersleer mi danan la дугархой. Тахан wij dien alle deschnig предложений ляц дюцурду. Мух колло хандешнаш хеншках. Сегодня мы поговорим о глаголах и выучим несколько глаголов и посмотрим глаголы, которые меняются по классам, если это классный глагол, и как они будут меняться по времени. Многие глаголы по классам не меняются. Глагол «диш», «хандош», «диш», у него два значения. «Диш» – учиться, «диш» – читать. Хейцвай хаусурду. Мух колло хандош диш карарчхейнах, еханчхейнах, хиюлчхейнах. Карарчхейнах, карархан – настоящее время. Ас дюш. Ас дюш – я учусь, я читаю. И в настоящем времени мы добавили в конце букву «у». Ас дюшу. Об этом я еще специально посвящу урок. Сейчас просто запомните, как написано это слово, почему в конце «у». У некоторых «а» бывает, в данном случае у нас в корне поэтому «ас дюшу» написано «ас дюш», «ас дюш». Я учусь, я читаю. В прошедшем времени «ас диши», «ас диши». Мы изменили окончание и поменялся корень в чеченских словах. Корневая гласная, она очень подвижная, и к этому надо привыкнуть. Запоминайте так, как это написано, как это мы говорим. Ас диши. Я учился, я читал. Диши, хиц диши, только что, диши. Ас дишир, ас дишир. Мы добавили окончание «ра». Это тоже форма прошедшего времени. Асдишир. Я учился или читал. Асдишир. Асдишир. Запоминайте вот таким образом, как это у нас написано, как вы видите на экране. Асдешна. Тоже форма прошедшего времени. Это фактически я учился, когда уже действие фактически сделано, определено. Я учился, я читал, я прочитал, я сделал уже это. Ас дешна. В будущем времени ас дешурду. Ас дешурду. Добавили тоже мы окончание суффикс. Я буду учиться, я буду читать. Дюш, дюш. Это классный глагол, и поэтому он меняется по классам. Обратите внимание. Тю дюш, читаю сказку. Дюш. И он изменился в зависимости от слова, к которому относится этот глагол. Тюр, ду – это сказка, ду – это слово 4 класса, существительного 4 класса. Тюрду, тюрнашду. Тюрдюш. Книгью слово, то есть существительного 3 класса. Книг юшу. Юшу. Книг юш. Читаю книгу. Тюрдюш. Читаю сказку. А сейчас
мы будем учить глагол «дишь», учиться читать по схеме, которую рекомендуют нам профессиональные лингвисты. То есть надо рассматривать любой глагол и учить его по схеме. Тогда будет эффективный результат обучения. То есть схема, когда мы утверждаем в настоящем, прошедшем, будущем времени, когда мы отрицаем, и вопрос, задаем вопрос. Когда мы вот в таком объеме будем изучать любой глагол, вы придерживайтесь, пожалуйста, этой схемы, и тогда будет эффективный результат. В настоящем времени as duš. As duš. Я учусь, я читаю. В прошедшем as diši, dišir, или же dešna. As diši, dišir. Я учился, я читал. В будущем времени as dušurdu. As dušurdu, as dušurdu. Я буду учиться, я буду читать. А сейчас мы посмотрим, как будет. Я не читаю, я не учусь. As цедуш. As цедуш в настоящем времени. As цедуш. Я не учусь, я не читаю. As цедуш. As цедуш. В прошедшем времени отрицание as цедиши. As цедишир. As цедишир. Ца отрицание. Ца не. Частица не. Я не учился. Я не читал. As цедиши. As-цадиши. Вот когда я вот только что, я не читал as-цадиши. As-цадишир, когда я не читал, не прочитал. As-цадишир. Я не читал. Я не учился. As-дюшур дац. As-дюшур дац. Смотрите, немножко вот это отрицание у нас изменилось. И буква Ц, она добавилась к вспомогательному глаголу as dušurdu. В будущем времени as dušurdu. Я буду учиться. А когда я не буду учиться, as dušurdac. И буква Ц у нас, мы добавили ее в окончании. И изменился сам глагол, вспомогательный глагол ду. As dušurdu, в будущем я буду учиться, я буду читать. А отрицание будет as dušurdac. As dušurdac. Я не буду учиться, я не буду читать. И зададим сейчас вопрос. As duši? As duši? Duši? Посмотрите, практически, да, сам глагол, он в настоящем времени, в любом лице он останется. As duš, ah duš, cu duš, vei duš, cer duš. В дальнейшем мы это увидим с вами. As duši. Я учусь, я читаю. As duši. В прошедшем времени. As dešni. Я читал. As dešni. Или же as deširi. Deširi. От глагола dešir. As dešni. As deširi. Я учился. Я читал. В будущем времени вопрос. As dušurdu. As dušurdu. Обратите внимание, у нас
окончание какое в вопросах? Остющий в настоящем времени. Осдешний, осдюшур, дуй. У нас во всех вопросах буква И краткая. В будущем времени осдюшур, дуй. Я буду учиться, я буду читать. А сейчас мы посмотрим, как будет глагол дюш. Ты учишься? Ты учишься. Ах, дюш. В настоящем времени. Ах, дюш. Ты учишься, ты читаешь. Ах, дюш. Ты учишься, ты читаешь. Ах, диши. Дишир, дешна. Ты учил, читал, прочитал. Ах, диши, дишир, дешна. Ты учил, читал, проучился, прочитал. Ах, дюшурду. Ты будешь учиться, ты будешь читать. А теперь отрицание посмотрим. Ах, цадюш. Ты не учишься, ты не читаешь. Ах, цадюш. Ты не учишься, не читаешь. Ах, цадишир. Ах, цадешна. Ты не учился, ты не читал, ты не прочитал. Ах, цадишир. Ах, цадешна. Ах, цадишир. Ах, цадешна. Ах, дюшурдац. Ах, дюшурдац. Ты не будешь учиться, ты не будешь читать. Ах, дюшурдац. И вопрос. Ах, дюши? Ах, дюши? Ты учишься? Ты читаешь в настоящем времени? Ах, дешни? Ах, дешни? Ах, дешни? Ты учился? Ты читал? Ты прочитал? Ах, дюшурдуй? Ах, дюшурдуй? Ах, дюшурдуй? Ты будешь учиться? Ты будешь читать? Ава, шухудешду. Тходешду. Тходешду. Дешду. Малха, хохудешью? Содешю. Содешью. Далиль худешву. Дешву. Далиль дешву. Далиль канту цундел дешву. Малха, хокниг юшюй? Сокник юшишью. Сокниг юшью. Шура. Ах, книг ешни? Аскник ешна. Ас книг ешна. Ас книг ешна. Элиза. Ах, книг юши? Аскник цаюш. Ас книг цаюш. Цаюш. Хава. Ах, книг ешни? Аскник цаешна. Ас газет дешна. Ас газет дешна. Газету газет дешна. Малха. Ах, газет дешурдуй? Ас газет дешурдац. Ас тюр дешурду. Ас тюр дешурду. Ас газет дешурдац. Ас тюр дешурду. Я не буду читать газету, я буду читать сказку. А сейчас я добавлю сюда еще одно слово, и у нас получится полное предложение, когда мы где-то учимся или мы что-то читаем. У нас глагол учиться читать, диш. Это неопределенная форма диш. А сейчас мы посмотрим. Добавим слово «я учусь в школе». Ас и школе дюш. Ас и школе дюш. Или же ас университете дюш. Ас колледж классе дюш. Я учусь в 3 классе.
и так далее. Аз и школе дюш. Я учусь в школе. Аз и школе цедюш. Цедюш. Сейчас вот отрицание. Я не учусь. Аз и школе цедюш. Видите, предложение, оно глагол в предложении. Он не изменился, всего лишь мы добавили отрицание. Ца. Не. Аз и школе цедюш. Аз и школе цедюш. Я не учусь в школе. Со и школе дюшву. Я учусь в школе. Это предложение сложное в настоящем времени, потому что здесь присутствует вспомогательный глагол именно «я», девочка или мальчик, мужчина или женщина. Со, я. И школя дюш, ву. Я учусь в школе. Здесь понятно. Ву. Это говорит мальчик. Со и школе дюш, ву. Это тоже настоящее время, но только предложение считается сложное составное. Здесь, потому что два глагола. Дюш и ву. Вспомогательный глагол еще присутствует. Со и школе дюш ю. Я учусь в школе, говорит девочка. Со и школе дюш ю. Со и школе дюш вац. Я не учусь в школе. Со и школе дюш вац. Я не учусь в школе, скажет мальчик. А девочка скажет, со и школе дюш яц. Со и школе дюш яц. Со и школе дюш яц. А теперь вопрос. Эс и школе дюши? Эс и школе дюши? Я учусь в школе. Эс и школе дюши? Со и школе дюш вуй? Я учусь в школе. То есть эс и школе дюши? Я учусь в школе. Это простое в настоящее времени предложение. А со и школе дюш вуй, повторяюсь еще раз, здесь присутствует еще вспомогательный глагол. Со и школе дюш вуй? Я учусь в школе, говорит мальчик. Со и школе дюш юй, говорит девочка. А теперь мы посмотрим, когда я читаю что-то. Книга. Аз книг юш. Аз книг юш. Я читаю книгу. Аз книг цаюш. Аз книг цаюш. Со книг юшву в сложном предложении. В настоящее время. Со книг юшву. Я читаю книгу, мальчик говорит. Со книг юшью, говорит девочка. Со книг юшью, говорит девочка. Со книг юшвац. Со книг юшвац. Я не читаю книгу, говорит мальчик. Со книг юшьяц, скажет девочка. Со книг юшьяц, говорит девочка. А с книг юши. А с книг юши. Я читаю книгу. Со книг юшвуй. Я читаю книгу, говорит мальчик. Со книг юшьюй. Вопрос. Со книг юшьюй, говорит, спрашивает девочка. Со книг юшвуй. Мальчик. Со книг юшьюй. Девочка. А сейчас мы рассмотрим, как мы зададим вопрос в простом настоящем времени, только
по лицам, по всем лицам. I школе души, I школе души. Ты учишься в школе? Цо и школе души. Он учится в школе. Она учится в школе. Цо и школе души. Ох, и школе души. Мы учимся в школе. Ох, и школе души. Мы учимся в школе. Аж и школе души. Вы учитесь в школе. Царь и школе души. Они учатся в школе. Они учатся в школе. Царь. Они учатся в школе. Обратите внимание. Во всех лицах в чеченском языке, видите, казалось бы, вот немножко и просто, потому что глагол, он не изменился ни в одном лице, ни в одном. И школе души, цо и школе души, ох и школе души, аж и школе души, царь и школе души. А сейчас зададим вопрос в сложном предложении настоящего времени. Хо и школе душвуй? Ты учишься в школе? Мы спросим у мальчика. Хо и школе душюй? Мы спросим у девочки. Хо и школе душюй? Из и школе душвуй? Из и школе душвуй? Он учится в школе. Из и школе душюй? Она учится в школе. Из и школе душюй? Тхо и школе душ. Тхо и школе душ дуй? Вы и школе душ дуй? Мы. Мы в чеченском языке у нас две формы. Повторюсь еще раз. И неоднократно буду вам это говорить, чтобы вы это поняли, запомнили. Тхо – это мы, и вы – это мы. Тхо – это когда только мы, без вас. А когда вы – все мы вокруг – это все мы, вы. Тхо и школе душ дуй. Тхо и школе душ дуй. Мы учимся в школе. Вы и школе душ дуй. Мы учимся в школе. Шу и школе душ дуй. Вы учитесь в школе. Шу и школе душ дуй. Вы учитесь в школе. Үш и школе душ буй. Үш и школе душ буй. Они учатся в школе. Eens we gaan dus amor toe. Gaan dus amo. Амо. Глагол учить неопределенной формы. Амо. Учить. Рассмотрим этот глагол по той же схеме в настоящем времени. Es ando. Я учу. Ando. Ты учишь. Цо ando. Он, она учит. Видите? Сам глагол. Он не меняется по лицам. Видите? Не изменился. Только мы лица поменяли. Es ando. Я учу. Ando. Ты учишь. Цо ando. Он учит. В прошедшем времени. Es ami. Es amir. Или еще es amina. Я учил. Фактически я уже учил и выучил все. Es ami. Es amir. Я учил. Ами. Амир. Он учил. Цо ами. Цо амир. Он учил. Она учила. Это ты. Ами. Амир. Ты учил. Цо ами. Цо амир.
Он учил, она учила. В будущем времени. Es amordu. Es amordu. Я буду учить. Ах, amordu. Ты будешь учить. Ах, amordu. Ты будешь учить. Цо amordu. Цо amordu. Он будет учить. Она будет учить. Во множественном числе. Ох, амдо. Мы учим. Или же вы амдо. Ох, амдо. Мы учим. Эш амдо. Эш амдо. Вы учите. Цер амдо. Цер амдо. Они учат. В прошедшем времени. Ох, ами. Ох, амир. Ох, амина. Мы уже выучили. Ох, ами. Ох, амир. Ох, амина. Еще добавить можно. Мы учили. Эш ами. Эш амир. Эш амина будет еще. Вы учили. Цер ами. Цер амир. Цер ами. Цер амир. Цер ами. Цер амир. Они учили. В будущем времени. Ох, аморду. Ох, аморду. Мы будем учить. Эш аморду вы будете учить. Эш аморду. Эш аморду вы будете учить. Цер аморду. Цер аморду. Они будут учить. А теперь обратите внимание, что сам глагол, он, когда мы его по числам говорили, я, он, она, или же мы, вы, они, он не менялся по числам. Во всех числах мы его произнесли одинаково. Внимательно посмотрите на этот момент. Это облегчит все-таки выучить его. Отрицание в настоящее время. Эссаамдо. Эссаамдо. Я не учу. Эссаамдо. Я не учу. Ахцаамдо. Он не учит. Ой, простите, пожалуйста. Ахцаамдо. Ты не учишь. Ты не учишь. Цуацаамдо. Цуацаамдо. Он не учит. Цуацаамдо. Она не учит. В прошедшем времени. Эсцаами. Эсцаами. Эсцаамир. Эсцаамир. Я не учил. Ахцаами. Ахцаамир. Ахцаами. Ахцаамир. Ты не учил. Ты не учил. Цуацаами. Цуацаами. Цуацаамир. Цуацаами. Цуацаамир. Он не учил. Цуацаами. Цуацаамир. И она не учила. Цу и она, и он. Эс амор дац. Эс амор дац. Я не буду учить. Ах, амор дац. Ах, амор дац. Ах, амор дац. Ты не будешь учить. Цу амор дац. Цу амор дац. Цу амор дац. Он не будет учить. И она не будет учить. Цу амор дац. А сейчас вопрос, Хаттер, вопрос. И мы сейчас образуем полное предложение. Я добавлю сюда еще два слова.
ногчи чеченский и мот язык. И давайте посмотрим у нас, что получится. Ас ногчи мот амбой. Ас ногчи мот амбой. Я учу чеченский язык. Посмотрите, в слове, в глаголе амбой учу, я учу амбой. Мот бу, поэтому амбой. Амбой, мот бу. Слово мот, то есть существительное мот бу. Его глагол связка бу. Поэтому мы скажем эс ногчи мот амбой. Я учу чеченский язык. Ах ногчи мот амбой. Ты учишь чеченский язык. Цо ногчи мот амбой. Цо ногчи мот амбой. Он учит чеченский язык. Она учит чеченский язык. Ох ногчи мот амбой. Мы учим чеченский язык. Ох ногчи мот амбой. Ох ногчи мот амбой. Мы учим чеченский язык. Эш ногчи мот амбой. Вы учите чеченский язык. Эш ногчи мот амбой. Эш ногчи мот амбой. Эш ногчи мот амбой. Вы учите чеченский язык. Цер ногчи мот амбой. Цер ногчи мот амбой. Цер ногчи мот амбой. Цер ногчи мот амбой. Они учат чеченский язык. Сам глагол амбой во всех лицах не изменился. Посмотрите внимательно. Не изменился. Изменились только сами лица. И во множественном, и в единственном числе по лицам. Местоимение это, да? У нас глагол остался в той же форме, в одинаковой во всех лицах. Ас ногчи мот амири. Амини. Это уже в прошедшем времени. А ты учил? Ас ногчи мот амири. Я учила чеченский язык. Ас я. Я учила чеченский язык. Ас ногчи мот амири. Ногчи мот амири. Ты учил? Ах, ногчи мот амири. Ах, ногчи мот амини. Амини. Ты учил чеченский язык? Или ты учила чеченский язык? Ах! Цо ногчи мот амири. Цо ногчи мот амини. Цо ногчи мот амири. Цо ногчи мот амини. Он учил чеченский язык. Она учила чеченский язык. Амини учила или выучил? Цо и он, и она в данном случае. Ох ногчи мот амири. Ох ногчи мот амири. Ох ногчи мот амини. Мы учили чеченский язык. Аш ногчи мот амири. Аш ногчи мот амири. Вы учили чеченский язык. Цер ногчи мот амири. Цер ногчи мот амини. Цер ногчи мот амини. Они учили чеченский язык. Учите, пожалуйста, глаголы, придерживаясь вот этой схемы, которую нам предлагают опытные лингвисты, профессиональные лингвисты. То есть полный объем от утверждения, включая и отрицание, и вопрос. В таком случае у нас будет
должный результат. Здесь мы рассмотрим глагол «амо» в простой форме настоящего времени и в сложной форме настоящего времени. То есть в предложениях в простом настоящем времени и в сложном предложении настоящего времени. Давайте посмотрим. Хаусивай. Es noch чимот амбо. Я учу чеченский язык. Es noch чимот амбо. Это простое предложение. Es noch чимот амбо. Здесь не присутствует второй глагол. Es noch чимот амбо. Я учу чеченский язык. А вот в этом предложении сложное предложение настоящего времени. Со noch чимот амош ву. Со noch чимот амош ву. Я учу чеченский язык. Со амош ву. Я учу. Здесь глагол и амо присутствует. И еще сам вспомогательный глагол ву. Я повторяюсь для того, чтобы вы это запомнили. Со амош ву. Я учу. Со амошу. Я учу. Девочка говорит. Мальчик говорит со амош ву. Со амошу говорит девочка. Ах, нох чимот амбо. Ты учишь чеченский язык. Простая форма. Хонох чимот амош ву. Хо. Хо ты и ах ты. Ах ты это эс, ах, цу, эш, цер. Вот так вот изменились у нас, когда склонялись местоимения. У нас есть уроки эти. Если вы записали, значит, загляните, пожалуйста, в этот урок. Ах, нох чимот амбо. Ты учишь чеченский язык. Ах, нох чимот амбо. Простое предложение. Хонох чимот амош ву. Амош и еще ву, вспомогательный глагол у нас. Ву. Есть. Ты учишь, мальчик, ты учишь чеченский язык. Хонох чимот амош ю. Ты учишь. Цо нох чимот амбо. Цо и она, и он. Цо нох чимот амбо. Он учит чеченский язык. И она учит чеченский язык. Из нох чимот амош ву. Он учит чеченский язык, и она учит чеченский язык. Вот в этих двух предложениях, вот по два предложения, видите? Цо нох чимот амбо, простое предложение в настоящем времени. Из нох чимот амош ву. Он учит чеченский язык. То же самое, только это в сложном предложении. Во множественном числе. Ох, нох чимот амбо. Простое предложение, мы учим чеченский язык. То нох чимот амош ду. Амош и ду еще. И еще мы подтверждаем вот этим вспомогательным глаголом. То ду, то амош ду. Мы учим чеченский язык. То мот амош ду. То амош ду. Аш нох чимот амбо вы учите чеченский язык. Аш нох чимот амбо вы учите чеченский язык. Шу нох чимот амош ду. Шу нох чимот амош ду. Вы учите чеченский язык. То же самое. Цар нох чимот амбо. Они учат чеченский язык. Үш нох чимот амош бу. Үш бу. Үш амош бу. Они учат чеченский язык. Посмотрим. Возьмем существительные и как
будет меняться глагол учить аму с существительными по классам. Давайте посмотрим. Госивай. Es beit amju. Смотрите. Бейт – это стих. Бейт ю цюндел амju. Es beit amju. Ах, бейт амju будет, ты учишь стих. Цо бейт амju он учить будет. Es тюр амдо. Я учу сказку. Тюрду. Видите? Амдо цюндел. Тюрду цюндел вай элдиз амдо. Es тюр амдо. Es тюр амдо. Я учу сказку. Es мот амбо. Мот бу. Цюндел вай олу. Es мот амбо. Поэтому мы говорим es мот амбо. Я учу язык. Es мот амбо. Бейт ю. Бейт амбо. Тюрду. Тюр амдо. Мот бу. Мот амбо. Составим предложение. As ösi i школе duş. As ösi i школе duş. Я учусь в русской школе. As я ösi. Ösi и школе в русской школе duş. Учусь. В настоящее времени простое предложение. Или же сложное предложение в настоящее время. Со ösi и школе duş в. Сложное предложение в настоящем времени. Со ösi и школе duş в. Мальчик. Со ösi и школе duş ю. Девочка. Я учусь в русской школе. Со ösi и школе duş в. Со ösi и школе duş ю. Если ты учишься в русской школе, то нам всего лишь нужно подставить местоимение ты. Ах, ösi и школе duş. Также ничего не изменилось, только мы подставили местоимение ты. Хо ты ösi и школе duş в. И так далее. Ох и школе Ингалсон казакин метнаш амдо. Вот, посмотрите, мы в школе учим английский и казахский языки. Метнаш языки амдо. Мот. Существительное мот. Бу относится к 6 классу. Смотрите, в единственном числе мот бу, а мет наш ду. Поэтому, когда языки учим, мы скажем ох, мет наш амдо. Ох, и школе. Мы в школе, и школе, в школе. Ингалсон, казаки, метнаш амдо. Английский и казахский языки учим. Ну, в русском языке не совсем это красиво звучит предложение, поэтому мы поставим, как оно должно правильно. Ох, и школе, мы в школе. Ингалсон, казаки, метнаш. Английский и казахский языки. Амдо. Учим. Мы в школе учим английский, казахский языки. Ох, и школе Ингалсон, казакин, метнаш, амдо. Онлайн-режиме нохчимот амбо.
Видите, как это слово аму меняется? Мотбу амбо. Повторяюсь еще раз, запоминайте. В онлайн-режиме учим чеченский язык. Онлайн-режиме нохчимот амбо. А если мы еще добавим, что мы или я, само предложение абсолютно не изменится, только мы подставим местоимение. Давайте сейчас подставим местоимение. И это вам будет домашним заданием. По всем местоимениям, по всем лицам. Вот эти предложения составьте по всем лицам. С онлайн-режиме нохчимот амбо. Я. Онлайн-режиме нохчимот амбо. И так далее. Он, она, мы, вы, они. Составьте эти предложения. Это будет вам домашнее задание. Трун, дикрет, хормот, амуш. Трун, дикрет, хормот, амуш. Нам нравится учить каждый язык. Трун нам, дикрет нравится, хор каждый, мот понятный язык учить аму. Трун, дикрет, хормот, аму. Дикрет нравится, хор каждый. Эштиден бинех, шон гурду. Мичахлят хандош предложений юкаях. Мичахлят хандош предложений юкаях. То есть, если вы были внимательны, вы увидите, где стоит глагол в предложении. Где стоит? В начале, в середине или в конце. Обратите, пожалуйста, внимание. Еще раз по предложению пройдитесь, обратите внимание. Лак – стоять. Пройдем в дальнейшем еще и этот глагол. Юкая – в середине. В середине. Юкая. У нас был урок, посвященный местоимениям. Это 20-й урок. И дальше продолжение и склонение местоимений. Откройте, посмотрите, пожалуйста, эти уроки. Местоимения. Они в 3 лицах бывают и в 2 числах. В единственном и во множественном числе. В единственном числе первое лицо я, со. Ас – это уже в эргативной форме. Ас. Тоже я. Когда я что-то делаю, поэтому ас или ах, цу, аш, царь. Там были в предложениях эти слова. И в уроке 20 и в продолжении, посмотрите, пожалуйста, в 21 и так далее. В уроках внимательно еще раз пройдитесь по местоимениям. Во 2 лице хо, ты, когда ты что-то делаешь, действие. Действие, когда переносится, вот с переходными глаголами употребляется, когда мы переносим действие на глагол. Ты делаешь что-то. И 3 лицо. Или из. Он, она, оно. Он, она, оно. Во множественном числе то, вы в 2 формах мы. Шу, вы, уж, они. Сердечный щеке пью. Вы, мы. То, мы. Местоимение мы имеет 2 формы. Я вас очень попрошу, уроки 20, 21 и 22, 3 больших объемных уроков я посвятила местоимениям. Там все о местоимениях. Пожалуйста, откройте их.
либо перепишите в тетрадь себе все, чтобы каждый раз не заглядывать, не открывать. И выучите полностью местоимения, склонения и все виды местоимений. Там очень-очень все я понятно расписала. خود я свой рогер урок чакя корю, адик йойлшу, гурдувай дал эхто бойлшу. Адик йойлшу, гурду